В этом году администрацией муниципалитета было решено провести ремонт танка Т-34. Начальник Карайдельского ДРЦУ филиала «Башкир-Автодор» Ильдар Аслямов проявил инициативу и помог в этом необходимом и нужном деле. Многие, наверное, потеряли наш танк Т-34. Значит, танк никуда не подевался. Он у нас, сразу говорю, все муниципальной собственности. Сейчас находится на территории нашего Карайдельского ДРЦУ. Сделали капитальный ремонт этого танка. Практически вот сейчас вот видели вы, он очень хорошо заводится. Все минусы, которые недочеты сняты. Большая работа проведена. Сейчас осталось уже по мелочи, гусеницы подтянуть, вот ребята сказали, и покраска. Непосредственно ремонтом занимался Эдуард Емельянов, машинист бульдозера, а также Камиль Султанов, заведующий Карайдельского сельхозколледжа, который ежегодно принимает участие в Параде Победы на площади села Карайдель 9 мая. Были проведены регламентные работы, заменены основные магистральные трубопроводы охлаждения и системы смазки двигателей, значит, сняты, промыты, заварены масляные баки, много сварочных работ проведено, электрооборудование, установлен дополнительный, значит, маслозакачивающий насос. Все эти работы, конечно, были крайне необходимы для дальнейшей эксплуатации машины, для того, чтобы, значит, легендарная 34-ка радовала население, детей, подрастающее поколение. И как, наверное, в скором будущем это останется единственным живым свидетелем Великой Победы, поэтому долгих лет ему жизни. Прежде всего, хочется сказать спасибо за такое оказанное высокое доверие руководству района, руководству ДРЦУ. Вроде как все получилось. То, что нужно было, сделали. Значимость этого танка не забыта и сейчас. Ежегодно кульминацией празднования годовщины Великой Победы в Карайделе является традиционный парад Победы. Механизированную колонну возглавляет герой нашего сюжета танк Т-34, а также мотоциклы «Урал» и «Днепр», машины ГАЗ-66 и ГАЗ-69, которые в Великой Отечественной войне успешно применялись в разгроме немецко-фашистских захватчиков. Всегда люди ждут встречи с этим танком на параде. И в этом году, как бы она не отодвинулась, примет участие в параде к 75-летию. Мы порадуем наших жителей. И это наша большая историческая память, посвященная нашим всем участникам войны Карайдельского района, которых мы чтим, бережем. И я думаю, многие-многие годы еще наш танк Т-34 прослужит как символ победы в Великой Отечественной войне.